Доброго времени суток, выжившие! Пару дней назад разработчики наконец показали, как будет выглядеть визуальная составляющая игры в ближайшем будущем. Одни люди оценили проделанную работу, другие остались недовольны. В общем-то, я разделяю позицию первых, но не могу не согласиться с претензиями вторых. Поэтому я решил немного порассуждать на данную тему и заодно подвести итоги того небольшого розыгрыша. Пожалуй, начать стоит с некоторого перехода к изометрии. Если кто не шарит, то изометрия – это вид на персонажа сверху под небольшим углом. Или, если говорить совсем простыми словами, псевдо-3D, как, например, оригинальные игры Fallout или серия игр Diablo. На мой взгляд, данное изменение не столько изменение, сколько возвращение к истокам. В старых версиях уже были показаны и анимированная модель персонажа, и сам транспорт. Разве что транспорт отображался 2D-иконкой на карте, но не суть. Как видно на скринах из поста, карта действительно была полностью перерисована, а сам ландшафт обрел много новых мелких деталей, которые лучше всего видно на скрине болота. Если это, конечно, болото. Игра определенно стала немного, не знаю, светлее, чем есть сейчас. И из-за этого стал напоминать вышеупомянутый Fallout. Плохо ли это? Я думаю, что нет. Конечно, игра утратит часть былой атмосферы, но такое изменение может привести в игру кучу новых лиц, ведь оригинальный Fallout заимел огромную фан-базу. А чем больше людей будет играть в этот проект, тем больше у разрабов будет мотивации и средств для улучшения игры. Что уж говорить, даже и сейчас есть люди, которых не устраивает нынешний вид игры. Но ведь от этого в нее меньше играть не стали, верно? В конце концов, такие изменения добавят атмосферности выживанию, ведь теперь мы будем смотреть на детализированную карту с приятной глазу рисовкой, а не на безликие куски текстуры. Да, глобальная карта приобрела более схематичный вид, а дороги будто бы рисовали линейкой. Но тут я, пожалуй, соглашусь с недовольными, потому что старая карта выглядела, что называется, более живой и постапокалиптической, если можно так выразиться. Подобный ход со стороны разработчиков вполне понятен, ведь сейчас дороги довольно-таки извилистые, а так как двигаться персонаж может только по прямой, то толку от этих самых дорог не так уж и много. Конечно, теперь перемещаться будет в разы удобнее, но на мой взгляд делать это было не обязательно. Их нынешний вид добавляет игре реализма, а путешествиям по карте сложности. Еще хотелось бы пройтись по одной малоприятной теме. В комментариях под постом были люди, которые жаловались, что DNR копирует LDE в крафте, а сейчас, мол, еще и визуалом под нее косят. Так вот, крафт LDE был слизан с такой популярной игры, как Ark Survival Evolved. Именно эта игра задала направление в развитии для многих игр подобного жанра. Что касается визуала, то тут еще проще. Изометрия в играх существует уже очень давно, так что глупо считать Last Day ее основателем. Что касается заимствования механик, то в геймдеве это обычное дело, ведь изобретать велосипед только потому, что какую-нибудь механику использует другой проект, это такое себе решение. Ну и, собственно, итоги розыгрыша. Особенно отличились вот эти 3 комментария. Победителей прошу написать мне в личные сообщения в Дискорде. Найти меня можно на официальном сервере игры в разделе «Стримы и видео». Кстати, помимо этих комментариев тоже были интересные вопросы, которые обязательно будут заданы разработчикам. И на этом все. Всем удачи и до скорых встреч!